Ребята, также 5% девчонок, которые меня смотрят. Всем пламенный привет, салют. У нас тут вечереет, августовский вечер. Город Казань. Комары жрут только так. Вот решил заснять. Нива уже пробежала 22 300 километров. Кто знает каждую 1000 километров, снимаю краткий обзорчик, что с машиной происходит каждые 1000, какие изменения тут или не изменения. Последний раз видеоролик снимал про царапины, сколы, уже видели. Вот, капот у нас мягкий, из фольги. Проблема основная, вот летом у нас, что я заметил, комары залетают, сеточку бы отсюда поставить. Устал я чистить радиатор кондиционера, вон они залетают, вот смотрите. Вот они, это сколько тут трупов комаров, вон. Это вот основная проблема. Забивается у нас радиатор, вот, надо бы решил там сеточку поставить. Писали мне в комментариях в прошлом видео тут мухобойку ставить. Подумаю, как это все дело будет выглядеть. Может, поможет от этих всяких камушек, которые прилетают. Вот. Так, давайте заведем. Сначала ключи возьму. Гараж у меня тут, бардак. Так, давайте покажем. 22 000, да. Как ранее говорил, в машине год. Вот видим 22 308. Так, давайте заведем. Аккумулятор заряжал, вот. Недавно только поставил, пару дней назад заряженным аккумулятором. Так, давайте заведем, как заводится. Смотрим. Оп. Да, кстати, что заметил? При запуске какие-то звуки. То ли это у нас гидрокомпенсаторы, то ли это цепь. Вот недавно такое начало проявляться, кстати, да. Особенно в холодную, когда вот на холодный завожу какой-то брянканье. Это цепь, наверное, там брянчит. А потом все нормально, никаких звуков нету, стуков нету, нормально. Вот так вот двигатель работает. Выхлоп. Под днище нормально, нигде не течет. Все красиво. Давайте покажу огни. Так. Все работает. По салону никаких замечаний нету. Все по-прежнему. Вот. Как обычно, подушку не доделал. Завтра, наверное, займусь. Все-таки время появилось сейчас пока что. Так, коробка. Коробка нормально переключается. Понижайка, блокировки, все работают. Печка работает, точнее кондиционер охлаждает. Замечательно. 10 из 10, 10 плюсом. Вот. Сейчас у нас иногда, кстати, писали, плавают ли обороты. Вот они, да, иногда плавают. Сейчас вот нормально будет. Заряд, как видим, идет. Вот. Все вот. Упало. Холостые. Так, давайте покажем. Может, кто-то огни не видел. Такие вот огни. Да. В принципе, машины доволен. Пока что все замечательно. Последний раз масло менялось. Вот. До ТО. До следующего ТО остается где-то еще 2000 километров. Там замена топливного фильтра, там ходовая, диагностика, там воздушный фильтр, сам, наверное, заменю. Вот такие вот дела. Так что, ребята, Нива Travel рулит. Вот. Хорошая машина. Так.
Опа. Угу. Все у нас тут есть. Все в работе. Такие вот дела. Так. Подсветку отключаем. Глушим. Так, ручник надо убрать. Тут сигналка у нас стоит. Все. Под капотом что у нас? Масло чистенькое, все жидкости в норме. Вот так вот. Из положительных отзывов у нас, что могу отметить, вот кондер. Жаркое время, кондер включил и нормально. Все работает. Отрицательных моментов не было. Вот. Каких-то поломок не встречалось последние 1000 километров. Все работает исправно. Такие вот дела. Так что, ребята, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. А я буду радовать вас с новым видео. Машина супер. Своими задачами справляется. Вот на днях прицепил самодельный прицеп. Тоже видео смотрели, наверное. Может, кто не смотрел, заходите, смотрите. Нормально свою работу железная лошадка выполняет. Так что все круто. Всем, кто смотрел, спасибо. Всем пока.